Раз но на самом деле я не знаю, что про себя сказать. Я не люблю саму рекламу, там типа все пидорасы, я классный, но это не круто. Поэтому меня просто раз зовут раз, Денис. Я, я просто начинаю считать раз. А, да, кстати, у нас с просто кирпича. За каждый матч вы все землери, Ну, начнем с Земфира. В моих наушниках снова Земфира. Заторможенные мысли и замерзшие пальцы. Мы вместе виснем на пропитых квартирах, путаемся вдвоем в паутине станций. Уши ласкает прокуренный голос, В легких с дымом оседают стихи. Меня рубят, как налившийся колос, Ее 14 недель тишины. Мы видели во снах небо Лондона, С ней интересно, а с другими не очень. Она любит меня звуковыми волнами, А я убью соседей, если она захочет. Все равно, скончаться в прямом эфире Или прожить еще сотенку лет. Только бы не замолкала Земфира, И во рту оставался честный курс сигарет. Следующий называется «Мы с ней просто». Мы с ней просто стоим и курим. Сутками, месяцами, годами. Я всех девушек называю дурами, а на парней поголовно считает козлами. Мы с полтяги понимаем друг друга, наши легкие, как единое целое. Как у троллейбусов, идущих по кругу. Один маршрут у нас, но на разные цели. Ей нравятся клубы, мне бы что поспокойнее, там модные песни. Тут КБМ стерео. Вокруг нее крутится куча поклонников а я до дыр зачитал свой томик Есенина. И мы бы навсегда остались такими в жару, в ливне, в грозы и в буре. Вот только я подвязал дышать никотином, а она все так же стоит и курит. Следующий называется «Одиночество». Не помню фамилии, имени, отчества. Я Робинсон в своей необитаемой комнате. Пятый день килограмма мизру одиночества. Забудьте меня, а если хотите, запомните. Мне нравится терпкий вкус чая и отчаянные попытки до меня дозвониться. Нравится кричать, чем-то быть опечаленным. Кайфово, когда соседи вызывают милицию. Мне нравятся книги в переплетах тонких. Мои любимые поэты – алкоголики поголовно. Нравится голос Цоя в колонках и любовь, пусть и очень условная. Мне уютно, сидя на подоконнике, наблюдать за вами через призму окна. Я как корабль в каком-то там треугольнике. В пустоте растворился и пропал навсегда. Денис, а можно попросить? Там у тебя стихи есть очень хорошие про отца. Ага, но я вот его дело в том, что не взялся. Ну прости. Ну, ну, Ничего. Я пока Андрей, давай, давай. Давай, что Давай, что нибудь ним? Давай, Денис. ты любишь его. А, да, вот стих называется, единственный, наверное, более-менее позитивный, называется «Твой парень алкоголик». О, отличный, отличный. У тебя самый лучший парень, ты вся таешь в его руках. Вы почти идеальная пара, но ты любишь его. А он любит бухать. Вместо святого он приносит чекушку. У него нет машины, зато есть похмелье. В забегаловке где-то на Пушкина алкоголь на десерт на второе и первое. У тебя в животе пляшут бабочки, у него в животе пиво с виски. Хотя вчера он назвал тебя лапочкой. До того, как успел напиться. Вот вопросом и тупым, и не парит, он не тащит тебя сразу в кровать. Вы почти идеальная пара. Но ты любишь его, а он любит бухать. Кончу я да. соплями. Да. Ну, начинал соплями, закончил соплями, все нормально. Когда я